Следующий выступающий это Вова Чибодарев. Все нормально у вас? Хорошо все? Отлично. <laughs> вот Итак, всем привет. Меня зовут Вова и я вырос в многодетной семье. Моя мама когда-то работала учительницей. И знаете, судя потому, что все дети родились в июне, мой батя не сильно парился насчет подарка маме на 1 сентября. И, судя по тому, что между братьями и сестрами по 10 лет разница, он, они вообще редко праздновали какое-то. Вот. И моей младшей сестре сейчас скоро исполняется 10, я даже не знаю, чего от них ожидать. Okay. Вообще, у моих родителей много приколов. Знаете, такие в стиле «сынок, ты будешь гречку с мясом?» «Да, конечно». «Ну иди приготовь». еще к чему. И, кроме этого, они очень негативно относятся к мату, но я иногда матерюсь и болюсь перед ними, знаете, такими фразами типа «Да блян!» И вроде все все поняли, ну сказать-то нечего, но высшим пилотажем моих отмазок от матов это было «Да он такой педаль забыл нажать!» «Чего?» «Да ничего, я к себе пойду, пожалуй, все. И, кроме этого, мой брат старше меня на 10 лет, и знаете, это очень плохо, потому что мы совершенно не понимаем друг друга. Например, когда я сосал еще сиську, он уже вовсю на них пялился на батиной кассете. Когда я пошел в школу и думал, что детей находят в капусте, он уже во всю эту капусту садил. Теперь капусту сужу я, правда, в одиночестве. Вообще, знаете, 6 ноября вот недавно был день секса, я праздновал не один, был я и порнхаб. Вот. Немногие знают, да, посмеялись такие. Вот кроме того, знаете, я недавно ходил к врачу, это никак не связано с ним сайтом. И это такое, знаете, странное мероприятие, потому что я пришел, мне сказали, ну, приходите либо через неделю, либо завтра в 6 утра, и он вас, возможно, примет. Такое ощущение, как будто это какая-то странная аудиенция у царя, что ли, какая-то, или что. То есть такое ощущение, как будто врачей берут людей с царским происхождением, знаете, Ваше психиатричество, тут Еродивые собрались. Ждут вашей аудиенции. Зовите». То есть и, на телефоне, когда им звонишь, сидят очень такие тормозные люди. У моего знакомого был такой диалог, диалог когда он звонил мне от ложки. «Срочно приезжайте! У моей жены схватки!» «С кем?» «С тигром, блять! Он рожает!» вообще, я думаю, у врачей такое странное расписание, потому что они просто тупо не могут разобрать, что там вообще мне написали просто. Вот. И, знаете, у меня есть девушка, и я над ней очень часто люблю прикалываться. И, такие приколы в стиле, знаете, когда она говорит в порыве страсти что-то типа «Мы созданы только друг для друга». Я говорю, ну, говори за себя. И после этого она пытается меня как-то ударить, пощечину, что-то вроде того. И меня это бесит, потому что Хорошо для нее, что я не ходил на бокс с детства. Потому что была бы реакция типа... Блин, хоть свидетели нет. Как-то так бы это было по-любому. И знаете, больше всего меня бесит, кроме вот пощечин, меня бесит еще, когда девушки кусаются во время секса. Знаете, парни, если девушка кусается во время секса, значит она богомол. Кроме того, мои друзья, многие живут в э, Новосибирске, поэтому не часто приходится ехать на маршрутках. И в маршрутках э, происходит очень много всяких приколов. я недавно видел, как бабка пыталась залезть на переднее сиденье в маршрутку. Так, наверное, так будет лучше. Бабка недавно э, бабка пыталась залезть на переднее сиденье маршрутки, оттуда выпал мужик. Это как-то было очень странно, но она вообще не повела брови, перешагнула через него, залезла в маршрутку. А с моей стороны это выглядело, знаете, как в GTA. Это такой, Grandma, авто. И э, кроме того, была такая ситуация у меня, когда я сидел, слушал в плеере, в наушниках музыку, и рядом сидел какой-то пацан, и он попытался украсть у меня плеер. Это очень странно, потому что он вытащил наушники. На что он надеялся? Это то же самое, что пытаться украсть дворники у машины во время езды. По-любому, блядь, никто не заметил. Ну, правда, потом он вылез, начал хвататься за дворники, не знаю. Возможно, с ним что-то не так. И вообще, я думаю, многие встречались с такими ситуациями, когда ты сидишь, и напротив тебя сидит человек, и глядя на тебя, чешет нос. И ты думаешь, он чешет нос, или он показывает, что тебе какое-то говно на лице. И так тоже начинаешь чесать, что-то как-то... И это странно, потому что ладно бы, если он показывал тебе что-то типа... Значит, он по-любому о тебе что-то такое знает. А так-то что? И еще, знаете, есть такие люди, машинки, которые сидят с одним и тем же лицом в течение 40 минут, типа ощущение, что они просто думают, я смотрю вперед. Я смотрю вперёд. Интересно, что будет, если они будут смотреть вперед, и что они подумают, если я сделаю все типа Просто интересно послушать их мысли. И, кроме того, я думаю, многие из вас видели в 15 маршрутке, сейчас повесили такие рекламные щиты электронные. Видели кто-нибудь? И я даже зашел, и там была такая реклама, типа, для мужчин. И выползал 40 увеличение, и потом реклама сменилась. Я подумал, возможно, увеличение чего именно нужно спрашивать у водителя. Потому что, судя по их серьезным лицам, у них там увеличивать просто некуда уже. И вообще, походу, водитель распространяет вирусную рекламу, потому что не удивлюсь, если я сяду в маршрутке, там будет что-то типа шок, Лариса Дорина похудела с помощью перца, лимона и... И опять реклама сменяется. Спасибо. Я буду подсматривать немножко. Сейчас. И вообще, я так же, как многие из вас из академа, и моя знакомая, которая живет в городе, сказала, что я живу в академии, такая, академ, жопа мира. Жопа мира у тебя сейчас сучка. А в академии живут интеллигентные люди. Причем они, реально в академии живут настолько интеллигентные люди, что они называют кавказцев кавказцами всегда. А не только когда ты один, а их вокруг 10 человек стоит. И вообще я недавно понял, почему все эти национальности называют кавказцами. Потому что однажды ко мне подошел чеченец или дагестанец, или осетин. В общем, неважно. Он подошел, попросил у меня сигарету, я сказал, что я не курю. Он сказал, а, ты ЗОЖ? где я лох. Я такой, а слушай, а если не секрет, ты какой националист? Я, я чеченец, или дагестанец, или осетин. В общем, они сами не знают. И, кроме этого, как уже говорили про Геев про всю вот эту вот тему. Знаете, я недавно гулял по городу вместе с другом из деревни, и мы видели, как два гея гуляли, держали за руку. Я только напрягся, думаю, как этот чувак отреагирует. Но он разговаривал по телефону, абсолютно их проигнорировал. И когда я думал, что уже опасность миновала, он сказал, что типа, где я? Да хрен знает, где я! И спросить не у кого не пидорас с кругом. Это причем, я не знаю, кого он имел в виду, потому что те двое уже ушли. Вообще, я думаю, многие из вас слышали новость про Тима Кука и вот Хомич сегодня ее поднимал. И знаете, когда я услышал про то, что Тим Ку гей, сначала я подумал, что он просто забыл выйти из Фейсбука, когда его у друзей сидел дома. Хотя, кому я вру? Честно говоря, когда я услышал про то, что Тим гей, я подумал, это, блядь, кто вообще? Потому что для меня, для меня новость Тим гей была как новость, прикинь, Жека до сих пор сопли кто это, блядь? Примерно на одном уровне новости, и зато теперь можно подходить к знакомому, у которого есть iPhone, и говорить, что это все ваши пидорские штучки. Спасибо всем хорошего вечера.